Сегодня Сегодня до нас в Олейку приехал нарочанский гурт «Дабл». Басист из Митер нам расскажет, что он чекает этого концерта. Ну, мы приехали в ваш город, в Олейку, уже не первый раз. И мы приехали сейчас с сольной программой, которую будем отыгрывать разом с гуртом из Олейки «День независимости». Мы приехали с сольной программой, как поглядеть. Типа добавится то, что мы робим уже долгий час. Вот. Не первый раз мы сюда приезжаем, мы играли на сборных концертах, и нас довольно добро состракали в вашем городе. И вот мы полечили, что требует уже сделать сольный концерт, приехать с сольной программы, как поглядеть, что потребно нам далее играть. Типа добавится. это. Вот. И К тому чого, мы приехали. Что вы ждете от концерта? Ну, мы ожидаем только становших эмоций. Вот. Мы чекаем, что наша сольная программа, которую мы подрихтовали, сподобается слушателям, которые придут сюда. Ну и будут запрошать нас и на далее играть. Добро поглядим, как пройдет концерт.